13.00 в ефірі Розмова на тему. І сьогодні ми будемо говорити з чудовими представницями Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмарьова і будемо говорити про третю регіональну виставку форуму, форум видавців Українська книга та преса на Миколаївщині. І моїми гостями сьогодні є Лариса Тригуб, заступник директора з організації бібліотечно-інформаційного сервісу і Тетяна Серебрякова, завідувач відділом документів і наукових розвідок з питань краєзнавства. Ось такі дівчата, ось така у нас сьогодні тема. І е, тема е, дуже цікава. Ми постійно говоримо про те, що е, видавництво у нас розвивається чи не розвивається, якісь питання, ми щось не віримо, що там у нас все добре, а насправді у нас все рухається, все живе, все квітне, п -п -п розквітає. Розкажіть мені, будь ласка, третя регіональна виставка форум видавців. Да? Ось така. П -п презентабельная назва, серьезная а, такая впевнена, що организационная работа тривала в подготовке. И третье, это уже третий захід. А, то есть є есть своя история. Расскажите, пожалуйста, про а, выставку Форум, как відбулося цього разу, і а, и успешная у него история? Ну, я уверена, что успешная, но так я должна была спросить. Думаю, что да, история этой выставки Форума действительно успешная и надеемся, что и дальше будет дальше мы будем работать в этом направлении. Да? Ну, действительно, в этом году уже третья выставка форум. Надо сказать, что с, 19, с 2012 года, с 2011 года эта выставка форум работает у нас, у нас именно на Николаевщине. За акцию, скажем так, эту идею uh -huh. про провести проведение именно выставки форума «Украинская книга и пресса на Миколаевщине», мы переняли у Одесской библиотеки, Одесской научной библиотеки имени Горького, которая проводит всеукраинскую выставку форум под подобным названием. Но мы ее расширили, поскольку Одесская библиотека, они в основном Уделяют внимание украинской книге. Мы решили задействовать еще и прессу. Все-таки пресса это такой пласт, который действительно достоин внимания, и мы думаем, что мы не зря подняли этот вопрос. И у нас активно принимают участие в нашей выставке форум и не только издатели книг и автора, авторы, но и, конечно же, представители прессы. Надо сказать, что организаторами этой выставки форума является управление культуры национальности, религии Николаевского госадминистрации департамент информации, информационной деятельности и коммуникации с общественностью тоже Николаевской облгосадминистрации, наша библиотека, затем Николаевский колледж прессы и телевидения и, конечно же, наши Николаевские, Николаевская областная организация национальной, национальной спилки письменников Украины и спилки журналистов Украины. Участниками этого форума в первую очередь, конечно же, будут авторы, издатели, издательства. Издательства почему я выделила отдельно, поскольку в этом году мы приглашаем также издательства и высших учебных заведений. То есть помимо того, что у нас будут представлены издания, издательства, вернее, которые работают как бы, и выпускают литературу общего плана, да, скажем так, и художественную, и историческую литературу. В этом году у нас еще будут также представлены и издательства наших трех вузов. Это Николаевского университета Сухомлинского национального, Кроплестроительного университета и издательство Аграрного университета. Они представят свою продукцию на нашей выставке и будут активно работать на наших круглых столах. И кроме того, у нас будут нашими гостями и участниками нашего мероприятия будут распространители книги, журналисты и, конечно же, библиотечные работники. Выставка эта состоится 18 числа. Начнет она свою работу в 10 часов. И Откроется наша выставка в этом году очень интересным мероприятием. Мы как бы ежегодно стараемся менять формат и вносить что-то новое. И в этом году мы внесли новое, несколько новых моментов. И в первую очередь это перед началом выставки будет проведен такой экспресс-конкурс «Краще районная газета-2014». Почему именно «Краще районная газета»? Поскольку действительно в современных условиях с газет, понятно, да, что как бы всех в наших э, таких довольно-таки трудных реалиях сложно выживать, и районные газеты, они стараются, они стараются подниматься на, на достойный высокий уровень, да, и представляют свою продукцию, информацию, информационное поле э, на довольно-таки достаточно высоком уровне. И э, экспресс-конкурс, он не подразумевает э, большого, большой подготовки длительной, да. Мы рассчитываем на то, что... На выставке, которая будет представлена для знакомства участников, будут представлены все, все районные газеты, ну не все, конечно, отдельные номера mm -hmm. от районных газет, и э, читателям, вернее, посет... участникам, посетителям mm -hmm. этой, этой, нашего мероприятия предоставляется возможность как бы на вскидку посмотреть э, просмотреть эти районные газеты и дать э, сиюминутную оценку внешнее первое оформление, впечатление, первое да? впечатление, да, поделиться своим первым впечатлением. Это будет и внешнее оформление, это будет и э, пролистать, конечно, газеты, uh -huh, да, увидеть, uh -huh. какая наполняемость этой газеты и так далее. То есть вот такое будет у нас э, новшество. Попробуй, это у нас впервые проводится в этом году, поэтому посмотрим, как этот э, конкурс, насколько он оправдает наши ожидания, скажем так. Ну и затем у нас, конечно же, э, будет репрезентация местных э, изданий и местных э, журналов и газет 19, начала 20 века. Почему именно это мы решили сделать? Поскольку наша библиотека является э, уникальным, э, вернее, обладает уникальным собранием краеведческих э, журналов и газет, которых больше нет нигде, скажем так. И кому, как не нам, показывать такое богатство на этой выставке? Что именно будет здесь представлено? Я попрошу рассказать да, Татьяну, Татьяну да. Васильевну, да, она у нас более в этой теме. Расскажите да, про я сокровища, расскажу. вот такие вот газеты, журналы, да, различные издания там есть, насколько я помню. Да, но я хочу сказать, что в рамках выставки Форум будут представлены, будут экспонироваться сразу несколько масштабных таких больших книжных выставок, будут представлены издания, новые издания местных э, издательств. Э, будут представлены также книги, которые хранятся у нас в библиотеке, полученные и э, изданные по программам, бюджетной программе «Украинская книга» и э, областной программе э, поддержки Отечественного книгоиздания и книгораспространения в Николаевской области. И также будут представлены периодические издания местные 19-го, начала 20-го столетия. Это одна половина выставки и уже современные местные периодические издания, которые издаются в на территории нашей области. Ну, хочу сказать, что самой старой газетой, и она будет представлена на выставке, является газета «Южанин», которая хранится у нас в фонде. Это подшивка за 1893 год. Ну и также будут представлены газеты, такие газеты, как «Николаевская, Николаевская газета», «Утренний курьер», «Трудовая газета», «Трудовая копейка». То есть это все издания до 1917 года. И также представлен будет ряд газет 20-30-х годов. Это «Красный Николаев», «Шлях индустриализации». И, конечно, представляют определенную ценность газеты, которые издавались перед Великой Отечественной войной и в период восстановления Николаевской области после войны. То есть это такие, как Бельшевыцкий шлях. Начала после войны издаваться газета «Певденна». Правда, правда? Южная правда, да. да. Угу. Сегодня эти издания представляют огромную ценность для наших краеведов, научных сотрудников, так как благодаря этим источникам, на основе этих источников они изучают историю нашего края, нашего региона. Находят очень ценные сведения. А скажите, пожалуйста, вот я понимаю, что это действительно это, это практически реликвии, да, вот в своем жанре это очень редкие издания, и я уверена, что будет большое количество людей, которые захотят э, вникнуть в содержание, да, как, прочитать какие-то статьи, что-то вот сравнить, как пишут сейчас, как писали тогда будет каким-либо образом вот такая возможность, потому что я сомневаюсь, что можно будет их просто листать, как обычно газеты будет ли такая возможность у участников вот выставки вот хотя бы заглянуть как-то потрогать не потрогать как это можно будет сделать ну конечно с этими изданиями можно будет ознакомиться угу. и в, во время работы выставки форум но и мы также при, приглашаем всех в отдел документов и научных разысканий по вопросам краеведения мы всегда рады предоставить эту литературу жителям нашей области, нашего города. Если кому-то необходима информация по истории нашего города, вы всегда можете прийти в наш отдел и ознакомиться с этими изданиями. Кроме того, у нас хранятся не только газеты прошлых веков, но и журналы. Это такие уникальные журналы, как «Астрономическое обозрение», «Природа», «Кооператор», «Электричество и жизнь, жизнь физик-любитель, то есть вот физик любитель электричества и жизни издавались известным популяризатором э, научных знаний, научно-технических знаний э, Владимиром Рюминым. Здорово. Это не просто почитать интересно, а осознать значимость да, этого издания, потому что действительно это далеко не все сейчас издатели обладают такой степенью подготовленности и уважения, что ли, в обществе, да, как вот тогда это было. Это, конечно, здорово. Ну вот еще возвращаясь к выставке, выставке-форуму, Огромное количество мероприятий запланировано, просто огромное. И они разносторонние. Это и презентация, вот мы говорили, да, местных газет, потом литературный фестиваль, потом респект встреча да, да. членов литературного объединения, акция час поэзии нон-стоп, автограф-сессия, автограф арт-галерея, книжный мир Николаевщины, благотворительный сбор книг. Ну, в общем, ну безумное количество. Это только я некоторое, так скажем, упомянула когда, где, как это все будет проходить, и как может зритель, пожелав вот как-то распланировать вот, вот это вот, вот время да, на, на период проведения этой выставки, где он может почитать, может быть, расписание всех мероприятий. Как сориентироваться, потому что я, допустим, хочу все посетить. Ну, действительно, да, программа э, выставки Форум очень насыщена, и она разбита у нас как бы на две части. Это первая часть у нас профессиональная, а вторая часть уже более, скажем так, легкая. И я думаю, что познакомиться с этой с этой программой можно на сайте нашей библиотеки. Угу. Пожалуйста, заходите на сайт библиотеки, смотрите, там все подробно расписано, когда что у нас состоится. А сейчас я вам просто расскажу, наверное, очень коротко о том, что будет проходить у нас вот в профессиональной части. Uh -huh. Профессиональная часть у нас предусматривает э, два заседания профессиональных. Это первое будет у нас э, подиумная дискуссия, дискуссия э, по теме «Библиотека. Читатель, автор, издатель. Стратегическое партнерство». Э, мы взяли эту тему, только она довольно-таки обширная тема, да, и в рамках э, этой тематики можно говорить на, практически на разносторонние освещать разносторонние вопросы, которые касаются и информационного информационного пространства нашего региона. И будем говорить о проблемах программы украинская книга насколько она эффективна и э, как она выполняется на сегодняшний день у нас э, у наших гостей выставки форума будет возможность ознакомиться с теми изданиями которые получила библиотека за последние два года по этой программе почему два года мы взяли поскольку ну, довольно таки фундаментальные поступления идут и конечно же невозможно э, все издания представить и мы представили только те издания которые получила наша библиотека. А по, по этой программе получают также и библиотеки нашей, нашей области, это районные сельские библиотеки. Существуют определенные сложности в этой программе, о них мы будем говорить на круглом столе. Затем мы тоже будем говорить и об областной программе, уже областная программа поддержки отечественной книгоиздания и книгораспространения в Николаевской области на 2011-2015 года. Через год эта программа заканчивается, и мы хотели бы уже обсудить перспективы, насколько эффективно эта программа работает сейчас. И хотелось бы, конечно, рассмотреть уже, внести, может быть, какие-то коррективы, предложения в в составлении, когда, в составлении программы mm -hmm. уже на 16 20 года. И еще будет интересно у нас выступление, это «Достоверность исторических фактов» на странице краеведческих изданий. Обширная действительно программа, и мы старались охватить как можно больше круг вопроса да, на, этом, на нашем мероприятии. И я уже говорила о том, что мы на нашем мероприятии уделяем большое внимание прессе. И вторая, второй, скажем, такой цикл круглого, круглого стола – это будет встреча диалог, средства массовой информации, проблемы и перспективы развития на региональном уровне. Здесь будут как раз говориться вопросы, обсуждаться развитие как областных, городских газет и, конечно же, районных. Ну, вопросы будут тоже обсуждаться, в принципе, те же, что и вернее не будут они обсуждаться те же самые но перекликаться наверное угу, буду да будут также будут подняты проблемы развития местной прессы будем говорить о перспективах об электронной библиотеке периодических изданий насколько это возможно сегодня и на сегодняшний день у нас, в наших сучастных реалиях, в которых мы находимся, есть такие острые темы, которые тоже поднимаются на страницах периодических изданий, и э, патриотическое воспитание это, конечно же, будет звучать тоже в первую очередь. Ну и кроме того, э, каждому журналисту, каждому редактору газеты, наверное, будет э, интересно рассказать о этих инновациях, о тех новшествах о каких-то изюминках в своей работе, поделиться опытом с коллегами. Ну, думаю, что это тоже будет интересно для, для тех, кто будет участвовать в, в этой встрече. Очень интересно у нас в этом году, надеюсь, что будет интересно. Мы хотим отметить газеты юбиляры, их у нас довольно-таки много. В этом году свое 95-летие отметили такие районные газеты, как Черноморская Зирка, Прибузский Витник, Вести Вознесенщины. 95 лет. 95 было, да. лет, да, Это большая жизнь. Это целая жизнь, которая прожита, как бы, да, и это те газеты, которые сегодня продолжают и дальше работать плодотворно. 75 лет в этом году отмечает э, Веселиновская районная газета «Заря», а 75 лет также Жовтнева районная газета «Вестник Жовтнечени». 30 лет, тоже такой маленький юбилей, 30 лет тому назад вышел первый номер газеты «Вестник Прибужья». 25 лет в этом году празднуют родной причал, и 10 лет, вроде бы небольшой юбилей, да, но для журнала угу. это довольно-таки длительный период жизни. В этом году 10 лет исполняются журналы имена. Вот этих всех юбиляров мы тоже будем рады видеть на нашей, на нашей встрече, да, на наши мероприятии. Конечно же, будем мы это поздравлять с такими красивыми юбилеями и желать им долгой жизни да, и новых успехов на поприще веса. Это вот такой будет у нас э, профессиональная часть, да. Думаю, что э, нам удастся обсудить те вопросы, которые мы запланировали, да. И еще у нас <как> во время будем на дискуссии мы планируем э, включить также включи, включение скайп-связи э, и надеемся, что нам удастся пора, поговорить, пообщаться с коллегами из Киева. Это сейчас у нас в процессе переговоров находится, но думаю, что как бы новые такие технологии нас не подведут и все удастся. Вот. А потом после обеда уже, это будет у нас до двух часов, а после, после того, как закончится уже такая профессиональная часть, уже с трех часов у нас откроет свою работу литературный фестиваль. Вот так как раз вот те много интересных мероприятий, о которых вы говорили, да, будут проходить у нас в рамках литературного фестиваля. Об этом расскажет Анна да. Таня да. Пожалуйста. На литературный фестиваль мы пригласили представителей литературных объединений. У нас в Николаеве очень много талантливых людей, и многие из них объединились в литературные объединения, группы. И на сегодняшний день насчитывается в Николаевской области более 20 литературных объединений. И некоторые из, этих, из представителей этих литературных объединений будут на нашем мероприятии. Это такие объединения, как «Стапель», «Горецвит», рефлектор, придет Пушкинский клуб, Заря. Литераторы будут читать свои произведения, расскажут о новых достижениях, новых произведениях, которые написаны ими в последнее время. И также некоторые авторы представят свои книги. Ну, в частности, литературное объединение «Стапель» представит новый альманах, который вышел совсем недавно под названием «Поэзия». Также состоится автограф-сессия местных авторов. Авторы во время автограф-сессии будут дарить участникам выставки форума свои книги и, естественно, со своим автографом. Также во время нашего мероприятия состоится благотворительная акция ⁇ Подарок от автора и издателя ⁇ И мы надеемся, что авторы и издатели подарят часть своих книг, передадут в больнице, где находятся на да, э, реабилитации врачей. бойцы АТО. Действительно, сейчас, наверное, людям, которые переживают все эти события, им стоит Уделять внимание не только, наверное, пищей такой, вот, которая тоже должно хватать, да, и комфорта какого-то материального, и, не знаю, там, чем только можно, людей продукты привозят, и одежду привозят, но вот хочется еще людей как-то отвлечь, немножко развлечь, и то состояние удовольствия и медитации, которое дает книга, наверное, ни один фильм, ни какие-то такие ролики, наверное, не могут, потому что... Что, все-таки, телевидение и кино в некоторой степени это раздражитель, а книга все-таки это более успокаивающий такой момент, который дает комфорт и, и возможность помечтать, отвлечься от реальности. Действительно, большое количество разнообразных совершенно э, таких событий. А вот я еще хотела, у нас еще несколько минут есть до конца нашего эфира. Вот час поэзии нон-стоп. Это как это так, нон-стоп поэзия? Это будут читать разные авторы, или это будут читать все участники выставки? Как это будет проходить? У нас это будет проходить как раз в рамках литературного фестиваля. Надо сказать, что наши члены наших литературных объединений, они все очень творческие, одаренные люди, и они встречаются не так часто, но когда они собираются вместе, им хочется, конечно же, поделиться своим творчеством. И мы решили, что в этом году, наверное, мы предоставим такую возможность уникальную возможность э, все-таки ознакомить со своим творчеством, с тем, что у них есть сегодня э, наработки их творческие, поэтические, уже всех, кто будет на, этом, э, на этой встрече. Стараться а, не ограничивать их во времени, да. чтобы я А все равно, обычно... думаю, часа будет мало. Ну, это мы так назвали, годы на ага. нон-стоп, нам это будет зависеть, конечно, от их желания, захотят, будут дольше читать. Как в знаменитом Гарри Поттере, да. Если беседа интересна, то время начинает растягиваться и, и тянуться да. намного медленнее, поэтому это часто может тянуться, тянуться, и тянуться. Ну, на самом деле действительно довольно интересно. И скажите, насколько это будет для определенного круга участников или это действительно? Ну, я так понимаю, что на вот эти вот все мероприятия, на после мероприятия будет вход более свободный, да? То есть, если первая профессиональная часть это для круга определенного людей, то после обеда могут посещать все желающие. Да, ну, образом. надо сказать, что мы вообще не ограничиваем, конечно, доступ, скажем так. Угу. да, Поэтому все желающие могут прийти и на первую часть, познакомившись с, нас, с нашей программой, может угу. быть, это кого-то заинтересует. Поэтому приглашаем всех желающих посетить, посещать наше мероприятие. И первую часть, ну, вторую часть, конечно, она более такая, более лояльная, более спокойная и более... Ну, скажем так, отдыха здесь можно отдохнуть. Без боли, да. да. Более такая умиротворенная, да, и много возможностей именно для свободного общения, потому что не так часто у нас возник... появляется такая уникальная возможность пожива... пообщаться вживую с автором, да. Ну, это правда. Скажем так, такая, как формат живой книги. Это правда. Время нашего эфира уже очень сильно подбегает к своему завершению, подходит к своему завершению, и я хочу поблагодарить вас за то, что вы пришли, и очень приятно осознавать тот факт, что в принципе Украина очень творческая страна и юг Украины, говорят, что поэтов наших и писателей они уже даже нас немножко раздражают, настолько они творческие и продуктивные, плодовитые. Вот. Это, конечно, шутка, потому что действительно это, это наше достояние, это наша гордость, то, что мы можем хвастаться нашими авторами, то, что в, в, на территории одной области мы можем проводить такое количество мероприятий и демонстрировать такое количество наработок да, творческих, Яких і а, людей, талантливих очень, які продовжують працювати. Бушо вам спасибо, удачна удачна вам удачного виставки, удачна мероприятия. А глядачам ми пропонуємо спланувати свої дні згідно з таким чудовим, чудовою такою можливістю поглянути у очі авторам та людям, які піклуються про творчість, про таку літературний розвиток а, нашої нашої області, нашої країни. Це я вважаю, що це неймовірно цікаво. І ми вам дякуємо за увагу. Усього найкращого продовження. Можете ты смотришь телеканал Нокилайв, С нами затишно и очень интересно.